Пацаны, вы думаете, это все с этой машины? Это мы, блядь, опустили. Вот ко мне коллега заехал, да? Вовчик, смотри, я тебе показываю лайфхак от дизелистов. У нас есть такие дизелисты, понял? То есть, если у тебя форсунки сливают очень сильно в обратку, ты знаешь, что нужно сделать? Порезать обратку. Подходи ближе, я тебе покажу, блядь. Сливай. Смотри, в обратку. Внимательно, внимательно. Опа, Близко, блядь. Не и прям понял? Поближе возьми поближе. Блять, эта машина, эта машина была уже у дизелистов, понял? Потом она была у мотористов, блядь, понял? Никто не побачил? Так ты же не перед очима. Не, это дело в том, что... Ты понял, смотри, тут вот так вот, понял? Ну вот эта хуйня, понял? Вот. И тут, ну, вот эта хуйня сверху прикручивается, понял? Да, и тут вот так, блядь, болт приклеен на герметик. И таких на поддоне 5 штук надо. Да, и на поддоне. Это мы только начинаем разбирать мотор. Только, ты думаешь, мы долго будем его ремонтировать? Я не знаю, сколько это потратило, но каждый болт и все выкручивать. Бля, это пиздец. Взять тупо на герметик приклеить, он Так они его, блять крутили на герметик. Нет, это же они его сорвали, понял? Болтик приклеили на герметик, и он стоит, Не, не, ну все